Найти. Там малые группалки Переводичка. Да, они родаков позвали, я не знаю. Конечно, сложно назвать шариком. Мы его перестали. Ну, им лет 5, наверное, они строили. Чего от них учил, что ли? Это не они строили. Все 10. Сколько мне? Поговори это, что-нибудь новости расскажи. Что-то у него ты берешь, давай у меня. Ладно, давай. Дюха будет поинтеллигентнее. Короче, проехали извините так. Фиг пойми сколько, короче. Проехали тут. От него без толку что-то брать. Да, Короче, да. проехали маленько километров. Ну, 15, наверное. А сколько? 5? Да. Поп у тебя. Вот так вот. Как думаешь, может быть здесь вот перекусить? Да нет, надо дальше. Сейчас не пахнет, вот я в горку нормально. Я чуть не убили. Ну, в принципе, крепко. Ночевать можно, да? Ночевать нельзя. Не, ну так-то можно такой по кругу делать. У них тут, я не знаю, может, что-то хавают. Подожди, они здесь глину замесили? Ладно, мы... Пацаны, Купили бы штуки 2-3. Ты пока а ломаешь, я ему предлагал, он такой, пойдет, ты пойдет. дебил, мне даже денег бы не хватило. Я тебе говорю, минус крабовые палочки, плюс бутылка и плюс 4 рубля. Да. Или минус шоколадки. Вот, короче, она прям как оригинальная, вот. О, хлебушка нормальная. Кассетон, шоколадоны, паштетон. Неиспользованная. Так, еще один ножик. Это будем резать отсюда. Чтобы разжечь костер, естественно, надо какую-нибудь херню, чтобы его разжечь. Типа коры или типа семечки. Ну, типа хвороста. Пока поищем дров. Пока еще дрова эти люди, блядь, разжигают костер. Некоторые елки не ломаются. Некоторые ломаются. Некоторые, сука, блядь, на жопе спрятали. Вот он, вот он. Дюш, квадрат, держи. Да, она у тебя провоняет, у тебя потом. Дюша в любой ситуации разожгет костер. Туалетки-то не было. Чем ты будешь свою попу утирать? Вами. Бля, звучит как угроза. Че ты злой, а? Костер ты подумал. Ну, всегда посмотри, скажи, чем. Занят. Он занят, понятно. Короче, пацанчики, решили перекусить. Он вообще вдвойне решил перекусить, уже перекусывает в течение всего ролика. Соплями. Тут кострик догорает уже. Это вкусно. Этим. Ну они пока откроют, ну-ка пошли. Давай я открою. Ага, и банка пустая будет через пару секунд. Я не буду жрать, если ты гонишь. Ё-моё, попасть не могу. Как вообще открывать? Ну, сюда. Давай я открою. Ну, нож такой. Да давай, Дюха. Да там не резать надо, бери. Дюха, Давай. ты своими сосисками пожертвовал ради нас. Ровные. Бля, нахера с туалеткой положили. Вот, на. Дебилы. Я погреюсь. Так, вот они бутеры, наши мини, бля, они тут сосиски жарят. Получается? Придурок нашел на чем. Красавчик. Давай. Ну все. Что, сожрал один? Нет. Ты гонишь, ты ржешь. Че я сожрал, дебил? Отломай эту и на конце делай. Ты маленький Руслан. Что-то вроде бутера. Вкусно? А филе? Это жарит. И греется. Там вообще что-то греется, хавает. Мы тут дрова ломаем. Ну, что, босс типа?
что после видео опять будет орать. Чего вы материтесь? Никогда в ельник не ходите без топора, потому что дрова очень сложно набрать. Пойду похаваю. Паштеты вроде еще полбанки. Блять, кто все съел? Он. Ты охуел, что ли? Это не я. А кто? Не знаю. Ты думаешь, я поверю, что это он все съел? Пиздец. Я тогда съедаю газировку. Ну ты офигел? И тебя. Вот. Ребятишки, будьте счастливы в судьбе и в жизни. Никогда не забывайте своих родителей и берите мать свою. Это самое главное в этой жизни. Мать есть мать. Она одна, которая нас родила, и вот, какая бы ни была сама, это мать. Все, Да, все, все. развитие.